on my big fat. Ёбаный насос на всю Серега тормозил, блядь! Stop me now. You wanna have a good time? Just give me a call. Stop me now. Stop me now. А как он смотрит? Блядь, вещак ебаный, блядь, смотри, много. О, блядь, смотри, по стеклам уебал. Где этот пастух ебаный? Опа! Блядь! Песок Маши на высокую. Блять, ёб твою мать! Ебать! Ой, блин, Лен, берегись. Блин, проехали. Изменение закона о защите авторских прав мировой сети, действующего во Франции с 2009 года. Твою мать, ты чё, охренел? Так, можно начать высоко-высоко, где-то там, немножко англ, но это не буквально в смысле, потому что в данный момент она будет вести репортаж прямо. Все, блин, снимаешь? Ё-моё, раз, два, три, Отпивают и балуют раны, и скажу, прошу. вот давай, говорит, это. Ой, мамочка, ой, страшно. Так, ладно, у меня авария. Давай, пока. Пока.
Нифига себе, блядь, дебил. Ну нет, 2 минуты добрый. Ох, нихера себе. Ой, смотри, что творится. Твою мать! По поводу фонда. Ой, авария какая ужасная. Да, все, извините, я перезвонил, да.